11-летний киевлянин Тимофей Ландрик сам делает патриотические анимационные фильмы в поддержку наших бойцов. И вот один из них. <music> Встречайте, в нашей студии Тимофей Ландрик. Здравствуйте. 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 Ух ты! Вот это, во-первых, тебе. Спасибо. У тебя в руках какие-то диски, я вижу. Да. Рассказывай. Это диски с мультиком про Украину, который хотел вручить бицам. Замечательно. Вручай. Спасибо. Ты ведь создал этот мультфильм специально для нашего проекта. Да. Mm -hmm. Тимофей, э, mm -hmm. а что бы ты хотел сказать тем, вот, собственно, и находящимся в нашей студии. Бойцам и тем, кто защищает нашу родину, которая находится сейчас там на передовой. Что ты хочешь сказать? Если есть что сказать, говори. Ну, я бы хотела сказать, чтобы никто не сдавался, чтобы верили в победу Украины, чтобы знали, что она победит и что все будет хорошо, и что они смогут вернуться живыми. Спасибо. Твой первый мультфильм так и называется: да. Украина переможе. Да. Ми хотімо його показати прямо зараз. Україна це велика квітуча держава. Вона славиться видатними письменниками, співаками, спортсменами. Та, на жаль, Україна не для всіх така, як є насправді. Деякі вважають її маленькою, нікчемною країною, яку можна обізвати, принизити та з легкістю захопити. Але Україна країна вільних людей. І вони будуть відстоювати свою свободу, навіть якщо це коштує за їм життя. Тому набудьте байдужими. Бо за що українці проливали свою кров? За що Україна терпіла великі втрати? Невже за те, щоб вічно бути рабами? Україна це вільна держава. Вона завжди її була, і завжди. її була. Слава Україні.